Сохраняйте рецепт вкуснейшей, низкокалорийной лазаньи, которая точно покорит ваше сердце. Нужно заранее отварить куриную грудку и потушить баклажаны, цукини и болгарский перец до готовности. Нарезаю все крупным кубиком, чтобы лазанья получилась сочной. Если не любите курицу, замените ее телятиной. На большом огне тушим овощи и переходим к соусу. Для соуса я беру молоко, кусочек сливочного масла, добавляю соль, орегано, сушеный чеснок, загущаю кукурузным крахмалом. Ну а дальше все по классике. На дно формы немножко соуса, лист пасты, чередую овощи и курицу. Каждый слой пасты щедро поливаем соусом, а поверх овощей и курицы добавляем немножко моцареллы. Последним слоем идет лист пасты и сверху закрываем его соусом. Отправляю в духовку под фольгой на 40-45 минут при 180 градусах. Это невероятно вкусно и обязательно захочется еще.